Є в тому горді нас, наших дітей, наших будинків. Ми приїхали сюди, боляча синка така дворіна, але ми розуміємо, що це вже пішов незворотний Зараз процес. процес що, слова, що На сьогоднішній день нас зробив Україну сам, голови, буде проникати все глибше і глибше кожне українське серце. І Ми зрештою будемо мати ту державу, яку ми зможемо перепрошую його привітати. Який допомагав нам держувати Україну Малого, Середнього бізнесу, чисної організації. Украине! Все неравнодушные люди, которые понимают, что произошло в нашей стране за 20 лет, мы понимаем, что другого выхода не жалеют. выступать. Власть, таким образом, которым мы предлагаем, создание территориальной громады. Мужним, национальным идею, в хорошем смысле этого слова. Не мы поехали по всей Украине а с одной Взяли, с одной мы задачей, с другого пути, бий, как самим создать коммуні, то, что на прописанном Конституции у нас нет. Поэтому мы едем своих и общаемся с людьми, заглядываем к ним в глаза, в душу, и мы чувствуем обратный процесс. Люди, людям надоели выборы, людям надоело это безумие, которое творится. То есть грабеж и геноцид украинского народа. Мы хотим жить на Бога данной нам земле, мы хотим создать свое государство, как написано в Конституции. Поэтому чувство собственного достоинства, которое у нас есть. Мы пытаемся пронести и принять от тех людей, которые мы приезжаем. Это такая божья справа. Поэтому мы сегодня здесь проехали 2500 километров. Но... Вы знаете, чувство поддержки, чувство локтя, которое мы на протяжении а всего автопробега Ощущаем, это такая сила Нас, характер, нас э, Вдохновление, ко она, которое на мы получаем, не получаем. Наверное, мы ну, на, не купящиеся на Деньги, на нам на не нужны на деньги на У нас на есть на сила, на у нас на есть на дух на И ощущение на того, на что на мы живем На Богом данной нам на земле на Поэтому на мы делаем доброе дело ну а результаты, на как говорится, будут после, после урожая, будем собирать уже после не, выборов, после тех выборов, которые произойдут. Мы на них провинно, не делаем ставки. Мы делаем ставки на окупации. народ Украины, есть, на нашу соведомость, на нашу душу, а на наше сердце, на нашу душу,